Доброго дня на каналі «Кіровоград» і сьогодні у нас у гостях Дмитро Олександрович Витвицький, народний депутат України, президент партії Правда? Доброго вечора, Здравствуйте. Дмитро Олександрович, ви вже часто гість нашій студії і попереднього разу з моїм колегою ви торкалися, почали розмову про тему інновацій урядових, і, зокрема, наприклад, однієї з таких це ввести кримінальну відповідальність за отримання зарплат у конвертах. Як на ваш погляд, наскільки ефективно? выкористовывать такие методы довольно жесткие и радикальные. Насколько это даст результаты? Это большая проблема в первую очередь для бюджета страны именно зарплата в конвертах. Мы сейчас э, знаем, что многие люди получают зарплату в конвертах. С этим необходимо бороться. Но правительство предложило, на мой взгляд, э, ну не совсем такую гуманную, нереальную э, систему для того, чтобы это поменять сразу же говорится о том, что ведем уголовную ответственность. По словам вице-премьера Тигибка, у нас миллион граждан Украины получают зарплату в конвертах. И если мы будем миллион граждан Украины делать потенциальными преступниками, я думаю, что это нам не изменит к лучшему ситуацию, именно с этой проблемой не решит. И с зарплатой в конвертах мы не расстанемся таким путем. То есть ну для чего опять людей ставить в такие рамки, в жесткие, что они вынуждены работать, ищут работу любую. Мы все это прекрасно знаем, сегодняшние реалии такие. И этот вопрос так не решится. На мой взгляд, это мера, но ну, она такая очень короткая, очень короткое предложение, но действий не будет. Будут прятаться все равно, будут бояться получать зарплату в конвертах, но все равно людям необходимо работать, это будет продолжаться. Просто у нас каждый человек или работодатель, или работник из этого миллиона, о котором говорит правительство, будет потенциальным преступником. Это не решение проблемы. Что в таком случае, на ваш взгляд, нужно делать, чтобы уникнуть этой проблемы, а то есть результаты видны, и мы знаем, как будто в той ситуации. Правительству необходимо ну, более какую то придумать стимул для того, чтобы все-таки зарплата в конвертах отходила, отходила, ушла навсегда в небытие. Я вижу именно опыт всех стран цивилизованных. Это налоги. У нас 35% налогов на зарплату. Это очень много. И предприниматели не хотят эти деньги платить, нет доверия к финансовой системе государственной. И у нас этот налог, он самый большой ну, во всей Европе. Я думаю, 20 или 25% это уже был бы стимул к тому, чтобы переходить от зарплаты в конвертах, не только на крупных предприятиях, не только на предприятиях горнодобывающей промышленности, но можно было бы двигаться цивилизованно в этом направлении. Это как одна из идей. Но правительству нужно хорошо, креативно подумать, проработать, взвесить все, посчитать, ведь эти люди получают зарплату. Працюють в кабінетах, є всі можливості. Нужна давати такі пропозиції, які би не лише ліж уголовною відповідальністю для наших граждан. Зрозуміло вас, Дмитро Олександрович. Ще одна тема, яку е, жваво обговорюємо ми в цій студії, теж і вона взагалі стала турбувати суспільство. Це зняття мораторію з продажу землі. Ну, по-перше, як, яке ваше бачення цієї ситуації взагалі потрібна ця реформа чи ні? В цілому вопрос землі і сільхозназначення. Это один из самых важных вопросов, который сейчас стоит перед политиком, перед властью, который необходимо решать. Я вижу то, что сейчас происходит при голосованиях в Верховной ради Украины. Мы конституцию меняем в Верховной Раде, голосуют несколько там, десятков депутатов друг за друга и все. Народ не спрашивает, и в итоге меняется конституция. Мы принимаем бюджет без обсуждения, по-быстрому. И бюджет 2010 года, 2011 года был соответственно принят. Но довольно важные такие документы, все-таки нужно их обсуждать и дать возможность обществу высказаться, выстроить диалог с обществом. Я продолжаю настаивать на рассмотрении моего законопроекта, который я зарегистрировал в Верховной Раде Украины, где говорится о том, что депутаты должны проголосовать за проведение референдума. Не нужно собирать 3 миллиона подписей для этого, для проведения референдума, всего лишь проголосовать большинством Верховной Ради провести референдум. Для того, чтобы люди могли высказать свою позицию. И народные депутаты уже пользовались бы этой позицией, это уже было бы просто законом. То есть люди намного бодрее знают, как поступить с этим вопросом, потому что мнения разделяются. Я не хочу свое мнение никому навязывать, продавать или не продавать. Я настаиваю на том, что должны именно решать люди, которые и владеют этой землей. Безусловно, вы, мабуть, уже знакомились с законопроектом про э, рынок земли. Что вас вызывает наибольшие беспокойства, такие моменты, такие нюансы? Вот в этом законопроекте ничего не сказано о той ситуации, которая есть сейчас. Мы все видим, как в селе сейчас люди живут. Во-первых, минимальная пенсия это 764 гривны, 800 гривен. Больше обычно никто в селе не получает. То есть у людей денег как таковых нет. И ну, очень бедно живет население в сельхозрайонах, в центральной, в центральной части Украины. И в этот момент продавать землю, но ну, люди ее отдадут за бесценок. И второе, то что э, ситуация в чем сложна. Вот при общении с людьми я вижу именно то, что ну, люди, многие не знают законов, не подкованы юридически. И вот даже показывают договора, которые они в аренду сдают свои паи, которые им принадлежат. Знаете, как заполнена одна строка, потом вторая. Три пропущено, в конце стоит печать, человек подписал и думает, что там на 5 лет сдал или на 10, но в итоге договариваются о 5, потом уже сами там э, берут, и, э, люди, которые берут в аренду, вписывают 10 лет. Ну, полно обманов в этой сфере. И на сегодняшний день э, я вижу то, что сложности будут именно в том, чтобы людей не обманули, при покупке не купили за бесценок. А так, конечно, зарплата минимальна, у кого-то кто-то заболел, кому-то нужно детей, или внуков сложная ситуация в семье, могут продать ну, за очень небольшие деньги, все-таки от аренды они же постоянно будут получать, и могут по наследству передавать эту землю. Ну и самое сложное, то что есть возможность того, что все-таки будет иностранцам продаваться, речь может идти полностью о свободном рынке земли. А если будет продаваться мощным корпорациям, иностранным у них совершенно другие деньги в оборотах в бюджете то это будет катастрофа для нас и я вот не представляю Кировоград например без земли ну что будет из себя представлять областной центр если земля вокруг будет принадлежать там фирмам из других регионов страны или же еще хуже но ну, это вообще нельзя допустить иностранным гражданам или иностранным там транснациональным Корпорація. ви сьогодні говорили про референдум. Вам доводиться зустрічатися з людьми з різних і міст, і районів і села. Яка їх думка? Що кажуть люди з села, ті, хто працює на землі? По-разному, але готовність участити у референдумі первоначально, коли ми збирали підписи активісти партії Правда, то дев'яносто. 5-90% были готовы участвовать в референдуме, но это были более активные люди. Сейчас вот, у тех, кого спрашивают, наши активисты э, ставят свои подписи за то, чтобы все-таки рассмотреть в Верховной Раде мой законопроект и провести референдум. Все равно гораздо больше половины людей. Хотят участвовать в референдуме. Это говорит о том, что у них созрела полностью идея уже продавать или не продавать. Каждый знает, как он хочет высказаться и хочет действительно, чтобы было мнение... учитано. і ми повинні учитывать мнение людей. І все таки ми повинні навчитися к діалогу між політичної еліти, між Верховною Радою, між Кабінетом міністрів і людьми. Іначе у нас в будущем перспектив никаких не підвідеться. Спасибі вам за розмову. На жаль, час нашої програми вичерпано. Я думаю, зустрічаємось не в останній. І нашим глядачам я хочу нагадати, що сьогодні гостем у програмі тема дня був Дмитро Олександрович Витвицький, народний депутат України, президент партії Правда. Мене зустріти Настасія Мусатенко. Увидимся на канале Кироград.